А такое, ваше мнение, такой голубевод безумный, кажется, мясник. Я знаю его, хорошо знаю? Вот у него один мой знакомый купил партию голубей. Он тоже выезжал, от... он Селидова, наверное, с Нет, Покровска? Нет, он с Покров... Покровский. Покровский, да? Я его очень когда да, Он выезжал, и Сашка у него купил масло, штук 20, наверное, голубей. Тоже Кары, серые боясатые, да, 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 да. но вот от ваших они отличаются. Я видел, он мне приводит. Они высокие на ногах у мясика и шнабелястые. Но у них вот такие насяды. Ваши аккуратные голуби, они очень пропорциональные. У него никакие-то не про. А полет у такой? По правильно профессионально да профессиональная розмова, да вот он наверное кальций да там даже висит минеральный кровь вашего кальций это... Вот этих нету. Я нашу Я нашу подавитесь 45 градусов. Еще есть один, еще один есть румыновских, он держит, но брал чистоте у, у Виталика, там, э, Славик такой, он переехал в поселок Гора, на Борис направлении, э, он гоняет голубей, приглашал меня несколько раз, а приедет. У Виталика. Да. Виталика Да. у Виталика нет, и больше вот годы еще Юрий, брал и тянет. Юрий, от, Юрий, от, Карташов, да. А Виталик за он сейчас поблагодарит перед ним, а занимает. Да, этот Славик этот, он здесь вот он И он прислал мне недавно видео, вот, ну, полет, да, тоже вот, если так человек вот в деталях не знает, да, он да, может да, подумать, да, что да. это... Но я вам скажу, если это не было, Да, можно... да. Ну, да? Нормально, а, да. Бутылку, а ну я сейчас вот а его Попалит mm -hmm. Я вижу. Mm -hmm. Я вижу. Это, Потому что я знаю, там здесь такие фото. Да, это его. А это а это если ему дать голубку полину, а будет а тут таких не будет, если под них угу. будет давать. То вы сразу найдите ему голубку тут, покажите. Да нет, тут, тут я тут не пойдем. Что тут mm -hmm. нема такой голубки? Mm -hmm. Как бы тоже говорят румынамские. Да? Это, mm -hmm. это его. Да. Это... Его мазь, его. Да, да, да. Я на, да. Лицо, на Но лицо. лицо Но хвост трубой. Да, то не страшно, что хвост трудно. Тут целта богатая. Да. Тут меньше целта, тут богато целта. Они что же разные? Я боюсь, я давно вмешал что-то, я их очень хорошо знаю. Но я их уже в возрасте, мне не хватит до конца жизни его назад. Да, перевести особо. породу раз и все, а потом. Серб замешать очень а... легко, а вывести да. его невозможно. И когда вы знаете, вы, вы, мы вы знаете, когда я тоже там подлили, я говорю, подлить-то легко. Да вывести. И потерять потом. легко. И потом в каком-то поколении оно будет. Остановить, да. Это вход в рубль, а выход три, да? Да. да. Вот это вот корень. А, а, вот. Да, И же ворона. А, ворона крутнулась уже. Если бы ему еще крыло, вытянуть а так. Да, чтобы... так. И он бы был неплохой. А так, чтобы вытянуть. Вы знаете, у меня вот на этой сосне... Вытягивается. Лет 10 уже, живут пара ворон серых. Каждый год гнездо выводят здесь птенцов. Вот тут нас сосне. не туда. Не трогают мои Зато если... Не а, вон они охраняют. Они охраняют. Да, да правильно. Охраняют. Копца рвали недавно. Да. Причем круто, они за ним как пошли. Молодцы. Правильно, правильно. В лес, погнали. Это да. их территория, они охраняют. охраняют своих. своих Конечно. Но... Да. Побед... да. Даже Это вот этих хорошо. шпаков, а, а, раков больших, да, бороны. Набр... Бороны, да, вороны. круги. да, вороны эти, круки. они их выбивают, эти серые, потому что они гнездо охраняют своих кинцов. Подрывни такие молодежи, да, Николай? Это да. сары да. да.

выставки. выставки. И меня Белл, директор рынка, взяли сюда. Приехали мы там, мы ему диск подарили, а там из Николаева судья. Нос начали делать. Да. А голуби то в основном эти были. Я сколько тебе помню, серые. Серые. Черные такие с Не такие ржавые, а такие чуть с И это. Еще были красные и голубые Все. Больше А потом, как и правильно белых этих... Красних залівник. Да, кремачки, да, да, кремачки кремачки в так. Кримачки. Ну, да. же ви вивели. Того, сплошний. Такі. В Ніколаві, як правило, були білохвости. Да, Успокойтеся, відтіля возили і білохвостих, і сплошних відтіля. Ну, ні, сплошні були, але... В Миколай, как правило, все в Белых Хвост. Если я, я заезжал туда, я знаю, в 70-е годы. Так, вы заезжали в 70-е семи... А, пер, а Там, в Белых Хвост? В основном до... были что-то. Сплошные ты, дописали один, уже один, недавно, один, в 12-м году. Один, два, такие да. были. Сплошные были. Я Уч... поступил учиться в Донецк, и оказывается так, там спортом же занимаемся, и разговаривался. Один парень говорит, я голубей тоже держу. И мы-то, а он с горняка сам. Отец шахтер держал голубей, и он. А я в то время, у нас было 77-78 год. Жуки, крымаки смаляные, чорногородные, а, ну, сплошные. Мураголовые э, да? сплошные. Мураголовые. И я так, и чубатая косматы. И у меня 100 штук. Я тоже собирал долго, подбивал, в Литве. Уехал в Донецк, проезжаю на субботу-воскресенье, отдал отцу. Я говорю, давай я к тебе привезу, был что у тёщи Я знаю Николая, заезжаю, доминировали белохвостые. Были... Где они, там были сплошные. А вот и... а и... Донецкая сторона, Що не двор, то сплошний, сплошний, сплошний. І ми з другом сидимо. Він говорить, Паш, а поїхали ко мені в горняк, мої голубі посмотри. А У нього ЧЗ була, тоді мотоцикл. Ми садимося на чизету з заняття вийшли, Приїжджаємо к нему. Ну, батя шахто, хороший дом, голуб'ятня хороша. Він зараз відкриває. Стали, ми він відкриває. І вони прямо з сараю. И пошли, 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 пошли. Be, и пошли. Я стою, смотрю. Вот все. себя такой. Сам штаны. Ну а как? Я хороший. Летят красивые. Он там зашел в сарай, выносит мне буренькое одно, такое, Одно какое-то черно-рыженькое, вот это говорит, Это мои самые ценные он их подбрасывает, они, конечно, сразу туда и в гору столбом, стоят столбом, поговорили там, все. Он, а мы брат, брат назвали, брат, он, брат, ну как птица, я говорю, ну, эту хорошая птица. Ну я в руки такую птицу не взял бы даже. Чего? Да ее мне не нравится, вот такая, как грязно-серого цвета. Ну летят же как, я говорю, да. Ну, да. Прошло время, мы едем. Дивились как... только в Непе, да, я... да. Там, да. правильно. мы едем ко мне в горло. выезжаем, да. Голуби закрытые тоже. Да. Я открываю, они начинают выскакивать с сарая. Так вот я вам скажу, крупные голуби, чубаты, как в Запорожье, как в Херсон. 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 И они пошли, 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 поднимаются тоже. Там два задержал, антенны же были тогда высоченные, не было Зацепило. а остальные штук 20, и он стоит. Они выскочили, ходят. Он говорит, Слушай, это вверху такие же, как здесь. Я говорю, да, да подожди, что-то не то, что-то не то. Мы поговорили с ним, пообщались. Он говорит, ты видишь, я никогда бы. Мы всегда считали, декорация, чубатая космата. Если бы я сам лично не увидел, что 20 штук они стоят тоже с лбом, я бы никогда не поверил. Ну, раньше телебачение было, антенны все высокие были. Ну, мы их, Игорь Николаевич, покупали тогда и, и, по 50 рублей, и по 100 рублей на советские вот эти. Да, голуби нам у нас на краю всю дорогу, дорогие. Голуби в Донбассе очень... А вы не знаете Исаакаевича в Донецке? Ну, что ж, не знаю. Да, ну, тоже же там подработано. Все, все. Все, да. Ну, как человек, он очень, очень порядочный человек. И, и голубей любит. Разбирается, Разбирается в голубях. Уважаемый человек. Уважаемый. Не жалеет. Не мнение жалеет, имеет свое. Нет, да, да, да. да. да, да очень, очень, поговорить с ним очень интересно. Очень, очень порядок. И полагаю. от него же сколько, сколько у людей голубей? Много. Да, очень много, много. Много. А он ни одного голуба не продал за свою. Дарил, говорится. Дарил. Это да. я знаю... Это и, ж у него гасиницы там во дворе голубяки. Нет, сейчас да? на, на старом дворе его а -а -а. держал. Там на бакумова. Так помимо всего, он сам деньги за них платит. И большие деньги платил, когда забыть. А давил. А, а людям дали. Таки, я таких людей очень мало. Рябомых вот за да, да, это. Рябом. Рибамыз. Это ж его класс. Мы вот, в конце делаем. <свят> вот. да. Сейчас его голуби у Чик, Саши Чичикало, Чичикало есть. Чичикало. Там да. Там медведя голуби. У медведя его голуби. Да, да, да у многих да. его голуби. Да, там... А медведь своих отдал Чичикалу на сохранение. Медведь сейчас тут в Дельфине, по-моему. В Да. Голубей нету там, как возможности держать. Это был наш председатель Голубого. Mm. Вамчук Юра, недавно интервью его показывал не Знаю. тоже. Хатынки живет там. А, да. а построил, да. дом еще не обостроил. А Алубятню уже. Знаю. Ну, он держит тоже по 700 штук. Да. 800, ну, ну, там, да. где большой... Вина билет, нарубила беды. Не будет их никогда. Разъезжалось. Да, как 800 штук. Юры Лабуха. Да. 4000 да. рублей. Мама мия. Игорь Николаевич, это он это, для меня, это для меня фантастика. Нет? А он что, у него ну, у него деньги, бизнес хороший, ну, да. у него сильнейшая аппаратура озвучивания, он на выборах зарабатывает, выборы, концерты. Ну, я, да. И Юра покупал не глядя, он скупил всю масную птицу вот этих у Церетели в Харьковских. да, это они ему мазь да. Да. Он декорацию делает. Да. Красные там блещного. Человека человека от души, нашел. Ну четыре чоловек, да. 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 я говорю, Юра. <coughs> Как-то <coughs> расскажу. Прибивается к нам один араб с Доктор, И мне позвонил товарищ, говорит, Паша, а я держал тогда Мариуполь. И он говорит, есть у меня один знакомый врач, хочет голубей передать дяде в Иран. Угу. Я говорю, так а именно желтенький, а то на... Я хочу, дядя сказал, желтенький, белохвостенький красненьких белохвостеньких и черненьких белохвостеньких. У меня мариупольские такие. Да, да. Приезжает этот хирург, такой толстый, Такие, да, такие. Желтенькие, белохвостенькие, черненькие, красненькие. Я говорю, ну ты сфотографируй, дядьки, отошли. Он сфотографировал. Дядька это не такие. -то". А у него лабуха 4000 штук рублей. Я говорю, Юра, тут один араб есть. Он сказал, что купит 500 штук для дяди, 700 штук. Может, завтра. Ну, я говорю, ты их да. отправишь. Он говорит, да. чартерный рейс, договорено. Да. Что вы думаете, Юра не продал <свят> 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 Не продал, <свят> нет, я не буду продавать. Любитель. Так продажи столько шли. Любитель, по-своему любитель, да. Да, да. да. Так каждый из нас да. не продаст то, что то что считай нужным не продавать, да? Ага. Не ну что положил? Спасибо вам за коллекцию. Да, спасибо вам. Да. Спасибо, что мы вас проявляли. Пойдемте. Я, рады, Я приглашаю, приглашаю вас. пивником, да. Таким... Ага, Пинокка да, Брюс да, да. Таким серьезным человеком вы любите. Я вижу, вы любите. И если вы себя переболеете. Вот... Ага. Китухе. Ван составим, только я резолю. Я думаю, да. Мы будем общаться лишь, на одной волне. Цикавить, да? Да, ага. Как продали сказать? Як продал називаєте? А ямі це маніч. Це маніч. Слава, ти осторожно, то вони втроєм, а ти один. Да, Їх троє, а ти один, дивися, може, може бути біда. Я тебе не відб'ю. Так, добренько, все. Дякуємо за показ. Да. Ну, Павло Васильович фанатично любить таких голубів. Хай йому ведуться вони. <свист> а, Ох, тут, тут какие хорошие! Были, были И... классные, а? Ну, да, тут утки. Но mm -hmm. э, в основном цель этого озера была мелиорация участка. А, Здесь же речка ходит. протекает. Ага. Я когда начал а -а -а. дом э, делать, мне сказали, что ты будешь сидеть в голову А потом один умный. Это великий дренаж. Да. Это великий дренаж. Это первое. А второе, это поливочная база, Классная. у Ай, классный тобой. Ты мрия делал. может и таким вот да. Вода не хлорированная, теплая, для огорода для всех. Класснейший. Класснейшее. Так, ну что? Мы дякуем, дяким, полосу, вам за экскурсию. Дякуем, дякуем за... Да, приємно, так, да. Всім голуб'ятникам великий привіт да? і рибакам теж. І теж да. <рес> Щоб коментарі да, казали, так, що так, так. і поважаємо один одного. Да. Да, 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 Всім да. дякую.